Я сегодня расскажу, как сделать очень эффективное и вкусное средство от сухого кашля, которое будет с двумя основными травами, которые мы используем в китайской медицине. В конце я напишу, что это за травы, так что смотрите мое видео. Значит, берем хорошую столовую ложку меда и будем его вытапливать. Ложим, пускай он немножко растворится, вот таким вот образом. У меня такой достаточно густой, но очень хороший мед, поэтому я подожду, пока он потихонечку и медленно растворится. Значит, заметно, да, что мед растопился. Я очень медленно, на медленном огне его растопила, несмотря на то, что считается, что мед нагревать нельзя, но в китайской медицине мы многие травы обжариваем в меде. Теперь я потихонечку буду добавлять вот такой порошок. Он у меня был в таких зернышках, похожих на перловку. Это трава, которая называется чуанбэйму. Это именно трава, которую используем при хроническом затяжном кашле. Особенно хорошо у детей эта трава работает. Буду его добавлять, покажу, как это будет выглядеть. Теперь вот так хорошенечко я все это перемешиваю. Даю провзаимодействовать меду и порошку, то есть вот этой траве. Следующий этап покажу, что дальше мы будем делать. К этой смеси из меда и травы, про которую я уже говорила, я добавлю протертую в терку то, что мы называем азиатской грушей или Asian pear. Я сегодня купила ее в магазине. Вот буду добавлять это вместе и смешивать. Получилась вот такая смесь из протертой груши, меда и травы. Она будет немножечко готовиться, скажем, я дам сейчас ей повариться буквально минуток 5-7. Потом я буду добавлять вот такой интересный имбирь, который я купила, такого розового цвета. Буду добавлять в эту смесь тоже и покажу, что еще я буду туда добавлять. Значит, я сегодня купила вот такой корень, но это я его сейчас буду чистить. Корень называется Билли Балк или корень Билли. Когда я его очистила, у меня получилась вот такая вот, я протерла тоже, как насколько могла, протерла в терку. Получилась вот такая кашица. Ничего страшного, что там есть большие кусочки, я потом всю общую смесь все равно буду блендить. То есть мы сейчас это будем добавлять в нашу общую смесь. Вот смотрите, это выглядит вот так. Вот такая вот кашица. Груша очень много дала жидкости. Нам надо ее чуть-чуть повыпаривать. И потом, когда это все будет готово, я еще добавлю lemongrass, чтобы повкуснее это все было. И мы все это потом сблендуем в миксере. Добавила несколько кружочков lemongrass. Нам нужен очень такой легкий аромат, но потом все равно это все тоже сблендуем. Почти готово. Немножко подержать под закрытой крышкой, чтобы оно потомилось, буквально, наверное, минуток тоже 5-7. И потом я буду все это блендить. Покажу, как это получится, и поделюсь, какой вкус. Вот такая получилась баночка из тех ингредиентов, которые я вам показала. Вот довольно однородная, похожая на грушевое или яблочное пюре смесь. Очень вкусная, приятная, такая легкая, действительно как пюре. Великолепное средство от сухого кашля. Я напишу в комментариях, сколько и в каких количествах я брала травы и других ингредиентов. Пробуйте.